Под речкой ива, с весело седую, листву в поток. Сюда она пришла, гирлянды плесть из лютика крапивы, купав и цвета с красным хохолком, который пастухи зовут так группа, а девушки ногтями мертвеца. Ей травами увидеть хотелось иву, взялась за сук. Вот и подломись, и как была с копной цветных трофеев, она в поток обрушилась. Сперва ее держало платье, раздуваясь, и как русалку поверху несло. Она из старых песен что-то пела, как бы не ведая своей беды, или как существо речной породы, но долго это длиться не могло, и вымокшее платье потащило ее от песен старины на дно, в муть смерти.